В подсказке Бориса Захадера «Серая звездочка». Однажды ежонок спросил у папы Джиг, А разве бывают серые звездочки? Одна была. Она жила в саду, где росли деревья, кусты и цветы. А ты должен знать, что деревья, кусты и цветы Разговаривают только с теми, кого они очень-очень любят. А ведь ты не станешь называть того, кого ты очень любишь, жабой. Жаба появилась в саду. Цветы спросили, как ее зовут. И когда она ответила, что не знает, все очень обрадовались и стали называть ее самыми ласковыми звенами. Маргаритка стали называть ее Маргаритой, Манечка... Иван да Марья стали называть ее Ванечка-Манечка. А сказала, ученый скворец сказал, уж лучше звездочкой. Это то же самое, что и Астер, но только понятнее. И все стали называть ее серой звездочкой. Зв звездочка была доброй, хорошей и очень полезной. Все враги цветов исчезали, стоило звездочки посмотреть на них своими чистыми глазами. У нее были не только друзья, но и враги, крапивницы, жуки, слизняки и гусеницы. Однажды крапивница заманила мальчишку, и он увидел нашу серую звездочку, кинул в нее камнем и закричал «Жаба! Жаба!» А если ты хочешь узнать, чем закончилась сказка серый